Сейчас будем делиться, что у нас за находочка такая интересная. Походу монетка. Да, копеечка. Походу. Сейчас я не протру и получится, покажу, что она за монетка такая. Так вот, друзья, монеточку выдала. Одна копеечка, СПБшечка, 1897 года, такая вот монетка. Вот С той стороны орелочек. Ну что, шукаем дальше. Друзья, копал ямку, так вот сюда копался ямка не маленькая, конечно, выкопал. Это мрыски да. А монетка так и появилась, и выглядает Сейчас будем дивиться, что он за монетка такая. Копеечка, походу, Александра Первого. я на и протру и получше покажу, что она за монетка такая. Так вот, монетку выдала. Одна копеечка, емочка. Такая вот монетка Александра Первого. Ну а с той стороны орел. Здесь охранчик бодрый. Орел и год. 1822 год. ЕМФГ. Такая вот монетка. Ну что, шукаем дальше. А мы не в такой вот ямочки. Хожу так зигзагом, оно покопано. Проволоки тут алюминиевые, богато, дуже даже. Вот там я где-то и я приподнял только что. Копеечку Александра первого, а вот тут а от Николая первого копеечку приподнял. Хожу так зигзагом по этому выпасу. так вот находочку выдала. Походу колечко. Вот такие от колечка. Обычными платунные царские. Ну что, шукаем дальше. А мы с такой вот ямочки. Да вот так вот находочку. Сейчас потом дивиться, что у них находочка такая цикала. Походу повочка. Да, повочка. Що на ней набито, непонятно. Ушка немає. Ще я на и протруйку покажу, что воно за повочка така. ходу, друзья, еще одна пулочка масончик. Да, вырла все крыла опущено, видно. Такая вот масончик, пулочка. Але под она и в зелень. Трохи. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А вниз такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что он за находочка такая. Монеточка. Царевочек, наверное, без за все. Сейчас я на и про трой получше покажу, что он за монетка такая. Вот, монетку, друзья, выдала. Сильно взяла, не терпи, не хочу. Походу две копеечки Александра Первого. Такая вот монетка. Ну что, шукаем дальше. А у меня такой вот ямочный маленький. Да вот такой вот находочка. Сейчас будем дивиться, что у него за находочка такая. Две копеечки. Александра Первого. я не получится покажу что воно за монетка такая так вот монеточку выдала две копеечки емочка александра первого такая вот монетка 1817 год емнм ну что шукаем дальше у них такой вот ямки да вот такого вот находочка. Сейчас будем думать, что вон это находочка такая. Пуговка. Орляночка, походу. Да. Орел на пушках, походу. Я не протруй получше а покажу, что он за пугочкой. Так вот пугочку выдала. Горел на пушках. Такая вот пуговочка. Ну а с той стороны Чекин напыта. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки, не знаю, как будет дальше видно, дало такую вот находочку. Сейчас потом дивиться, что нас за находочка. Походу пугочка. Да, малюсенькая пугочка с орлом Таким вот. вот тарелочек. Такая вот пугочка малюсенькая. Зушком ушком, с телом. Ну что, шукаем дальше. Ну что, подводим итог нашего копа. Что-то трохи накопал. 7 царских монет. Пять ранних советов серебряный перстенечек, Но это по порядку, что попадалось. Такая вот штука. Ручка. Вот сундучка. Чаще отчегось. Такая находочка была. Такая вот находочка. Железный напер. поздних совета. Такие вот находочки. Такие колечко обычные. Латунные. Пугочка масончик. Такая вот. Капугочка. Такая пугочка. Тоже масончик походу, але подуставший. Такая пугочка. Малюсенькая. полочка алюминиевая, каповочка, капулочка, это капочка. капухочка. Вот ляночка, орел на пушках. Чекинь. Так. Такая сережка. Со стекляшками. Тут все ломали. А тут стекляшка такая находочка. Так. Две копеечки 1946 года. Так, 15 копеечек 1936 года. Двадцать копеечек 57 года.

Две копеечки Александра первого. Две копеечки Николая второго. Копеечка Александра первого. 1822 года. копеечки Александра первого 1817 год копеечка Николая второго 1897 год такая находочка была так полушка 1854 год Такая вот находочка малюсенькая тоже была. Так. 20 копеечек серебряных под убытых, под уставших царских. Такая находочка. Ну и серебряный перстенечек в камушку. Такая вот находочка. Такие вот камушек. Сейчас стекляшка. А тут проба. 84, значит 840. Че по золоте был. Такая вот находочка замечательно было. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и побачимось на следующем уроке.